Друзья, рад приветствовать вас на своем канале Пламя. Спасибо, что смотрите мои видео. Представляю вам камин итальянский. Сделан камин в Италии, привезен в Москву и из Москвы уже доставлен сюда, в Краснодар. Детали выполнены все вручную итальянскими мастерами. Камин имеет дымоход, сэндвич-трубы. Сечение дымохода, внутренний диаметр 20 сантиметров. В данный момент сэндвич-труба отсутствует на улице. Вот, только колено поставили. В связи с этим тяги сейчас здесь нету. Камин даже наоборот выполняет роль приточки. То есть я открываю закручиваю, сюда идет очень мощный поток воздуха. Этот камин очень большой, пропорционален всему помещению. В дальнейшем фасад будет весь перекрыт гипсокартоном. Здесь будет лежать крышка, тоже мраморная. Вот она лежит. Вот это крышка, она же полочка. Ну а теперь приступаем к просмотру, с чего я начинаю и как я собираю этот камин. Радуйте, подключаешься, да? Если он работает. Оно все в нее провалится, и так будет аккуратно. Ну что, ну давай, руки. Как точно не получилось вытащить. Чувствую. Вот, знакомая конструкция. Вы уже догадываетесь, что это за устройство. Это не есть, это... Как обычно, все по стандартной схеме. Прежде чем начинать выполнять кладку камина, надо его разложить без раствора. Так называемое на сухую. Вот мы расчертили все диагонали, параллели, все плоскости. Теперь надо будет кирпичом разложить на сухую и увидеть, какая же будет конструкция, прежде чем приступить к кладке. Первый ряд камина разложил на сухую, то есть все размечено. Сейчас передо мной задача стоит выложить первый ряд кирпичей. И потом второй ряд кирпичей я буду выкладывать только под мраморную плиту, под основание самого фасада камина, то есть под вот эту плиту. Кирпич будет выкладываться с таким расчетом, чтобы плита нависала по 3,5 сантиметра с каждой стороны. Это для того, чтобы фасад потом облицевался или плиткой, или мрамором. Так что вот на цементно-песчаный раствор 1 к 3 я выкладываю первый ряд кирпичей. Первый ряд
сформирован, все на растворе лежит. Сейчас я прокладываю второй ряд тычком. Второй ряд тычком я прошел, и на него поставили мраморную плиту основания самого камина. Вот я разрезал кирпичей, довольно-таки приличное количество. Срезал фаски. Здесь также я срезал вот на кирпичах фаски такие. Значит, как будет выглядеть второй ряд. Мне надо выйти на высоту плиты из гранита. Значит, само дно получается ниже, чем плита. Мне надо сделать такой плавный переход. То есть две плоскости соединить одним плавным оползком, так сказать. Вот я спилил для этих целей вот так фаску в кирпичах. Здесь, видите, установил такую вот, ну, вот эти срезанные части от этого кирпича, поставил сюда. Они повторяют контур свой. То есть вот плоскости соединяются вот так. Здесь у меня получился тоже угол. Для этих целей я возьму вот эти кирпичи спиленные. Для укладки огнеупорного кирпича в камине будем использовать вот такой суперклей, суперкамин. Плитонит, выдерживает 1200 градусов. Значит, что из него делают? Печи, камины, дымоходы кладут. Термостойкий раствор с армирующими волокнами для кладки огнеупорных кирпичей. Сейчас я воды налил. Сейчас добавлю туда раствора и миксером перемешаю. Вот спиленные кирпичи с такими фасками. Значит, эта спиленная часть у меня опирается на мраморную плиту. Эта часть опирается на эту фаску спиленные, ну как плинтус получилось. И задняя часть кирпича опирается на вот эту спиленную фаску. Таким вот образом. Сейчас мне надо еще подогнать кирпич. Ну вот примерно такая вот конструкция получается. То есть швы минимально по толщине будут. Теперь это все на раствор выложить. Сделать как можно тоньше и ровнее швы. И будет плавный такой переход двух плоскостей. Это дает нам преимущество в том, что когда будут дрова гореть, уже меньше будет золы высыпаться на плиту, ну и на пол, соответственно. Ну и также меньше будут искры лететь. Ну, вообще вот из таких целей можно было на одной плоскости сделать. Ну, тогда постоянно бы угольки и всякая зола сыпалась бы на мраморную плиту, она все время была грязная. Сейчас собираю дно, первый ряд дна. Ряд выложен. Теперь следующий этап. Можем положить вот эти срезанные кирпичи. Как раз они повторяют все три контура. Наша мутную огнеупорную смесь как раз ляжет. Лишний раствор удалим. Ну все, вот уже на растворе лежит, на шамотном. Теперь дальше продолжаю еще ряд, прокладываю тычком дно. И следующий ряд уже посмотрю, или ложком пройду, или срезать буду.
А следующий этап, после того, как я сформирую полностью дно, буду уже выкладывать второй ряд шамотного кирпича. И третий ряд шамотного кирпича у меня уже будет выходить на мраморную плиту. Первый ряд шамотного кирпича выложен, ну, он же является дном самого камина. Следующий этап, мне надо разложить кирпичи, боковые стенки и заднюю стенку. Первый ряд стен камина выложил. И теперь по этому ряду я могу поднимать 5 рядов вертикально вверх, без изменений, просто с перевязкой. Там, где кирпич не будет перевязываться, ряды между собой. Вот эти вот 2 кирпича с вот этими 3, ну, здесь также они перевязки не имеют между собой. И вот здесь тоже угол не имеет перевязки между собой. В этих местах буду прокладывать через каждые 2 ряда вот такие вот направляющие для гипсокартона. Я их пополам разделил, чтобы они были покороче. На работу камина это никак не отразится, то есть они не расплавятся, никакой деформации кладки не будут придавать, добавят лишь жесткость конструкции. То есть все эти стенки, они свяжутся между собой, и будет 3 стены камина как одно целое, то есть они не будут так разваливаться в разные стороны. Еще дополнительную жесткость конструкции даст боковые стенки, задние стенки. Тоже также через 3 ряда я буду связывать их просечками. Вернее, ну вот так просечка называется. Два ряда зуба уже сформировал. То есть эти 2 ряда уже начали небольшой подворот, так называемый. То есть наклон вовнутрь. Так можно заметить, немножко видно. Теперь обкладываю пластичкой снаружи. Когда заднюю стенку доложу пластичкой на эту высоту, буду продолжать поднимать еще 4 или 5 рядов огнеупорным кирпичом. Также продолжаю формировать уклон зуба. Вот сформировал я крайний ряд зуба. То есть поверхность у меня теперь горизонтальная получилась. Следующий этап, я буду ставить кирпич и спиливать гантельку, ну, полукруглую делать форму зуба, чтобы выйти на вот такую вот закругленную дугу. И также буду продолжать формировать боковые стены под наклоном. Хочу сказать, насколько мне повезло с заказчиком. Владислав. Это уже второй объект, который я ему делаю. Первый объект был мангал Бавария. Ну а теперь камин делаю. Летом я делаю мангалы, а зимой камины. Хочу сказать, что самый кайф работать печнику, ну или каменщику, да вообще, наверное, любому специалисту, тогда кайф, когда хозяин или заказчик не учит тебя, как ложить кирпичи, как замешивать раствор. Ну, вообще весь процесс, он не вмешивается, он полностью тебе доверяется. Вот в этом и есть кайф. То есть душа человека, да, она раскрывается, ну вот в моем лице, да, я раскрываюсь, я свободен. Полностью мне доверились. Я, пожалуйста, вот импровизирую, фантазирую, все свои идеи, все новаторские мысли я вкладываю в свои творения. И мне не препятствуют вот, заказчики моему творческому замыслу, моему творческому процессу. Так что спасибо большое
Владислав за то, что меня взял еще раз на работу, предоставил мне возможность реализовать себя в таком прекрасном камине. Я выкладываю все свои знания, всю душу на 100%. Ну, надеюсь, все получится, и камин будет работать и служить долгие годы. Вот что я хотел сказать. Ну, а теперь продолжаю работать дальше. Вот хочу показать, какие кирпичи приходится выпиливать. Вот такая вот форма у кирпичей. Все ради аэродинамики, чтобы дым в трубу улетел. Вот видите, какие. Сильный поток воздуха идет снаружи. Вот. Видите, как залетает сюда. Ну, понятно, что-то не так. Почему воздух заходит сюда? Сколько заходит воздуха, столько же и выходит из этого дома горячего воздуха. Здесь мы тоже установили, что здесь тоже идет сквозняк. Но я там не могу залезть на этот стол. Он под моим весом сломается. Но оттуда тоже идет холодный воздух. Теперь вот в чем причина. Котельная. В котельной очень высокая здесь температура. Ну, прям заходишь, жарко. Здесь, котел 60 градусов. Здесь очень большие температуры. Жарко. Прям как в бане. И вот причина засасывания холодного воздуха с улицы. Две вентиляции. Они работают как мощный всасывающий пылесос, будем так говорить. То есть весь горячий воздух из всего дома улетает в эти две вентиляционные шахты. Вот так вот едят каменщики в командировках жареную картошку и чай. Пока не забыл, про вентиляцию я говорил, а вот про то, что непосредственно сам котел тоже потребляет очень много воздуха. Непрерывно горит, газ, тяга здесь капитальная, то есть и котел тоже забирает воздуха из помещения достаточно. Но в любом случае здесь надо делать приточку и закрывать эту комнату, чтобы она была автономна, чтобы не брала воздух из помещения основного. И тогда сейчас, в данный момент, эта труба является приточкой. Вот прям дует сильно. Вот при открытой еще сильнее задвижке. Вы видите, да, вот крайний ряд. Я тоже подвожу, спиливаю фаски, закругляю, чтобы такая аэродинамическая получилась конструкция. Ну вот это причина такого засасывания воздуха с улицы. Вы видите, насколько труба высоко торчит. Конечно, теперь сложно передавить все это, чтобы наоборот пошел сюда, вернее отсюда, чтобы засасывался воздух, а из камина выходил. Ну, это вот как раз таки мангал Бавария. Если вы смотрите мои видео и подписаны на мой канал, то вам должен быть известен данный мангал. Да-да, это тот самый мангал Бавария. Спустя полгода, даже больше, вот Владислав сделал беседочку такую шикарную. Вот колоннами оформил. Такие капители сделал. Здесь будут балки белым цветом. Ну, это декоративная тумба. Тоже приспособит, что-нибудь придумает. Сюда будут балясины устанавливаться. Здесь тоже будет в одном стиле с домом. Здесь что, ну, пользовался Владислав печкой и мангалом. Вот плиточку такую сделал с фаской.
Осталось швы замазать. Ну, сейчас мороз не позволяет этого сделать. Печка. Ну, кран снят. Понятно, морозы. Здесь, видите, окошки тоже в таком стиле интересном сделан. Под форму конуса. Ну и с левой стороны тоже. Здесь тоже окошки. Когда сетка уберется, здесь чуть-чуть посветлее будет. Но даже и сейчас здесь довольно-таки уютно, комфортно себя чувствуешь. Столешница рабочая. Здесь тоже есть место между печкой и мойкой. Видите, часть столешницы можно использовать. Места под мойкой достаточно для того, чтобы кухонную утварь поставить. Здесь дровник, видите, уже дровами забит. Владислав говорит, нашел вертел, будет устанавливать потом вертел. Вот так вот мангал внутри выглядит. Это вот выход печки вот здесь. Вот такой маленький дополнительный обзорчик мангала Бавария. Ну, те, кто досмотрел это видео до конца, спасибо, что просмотрели его. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем спасибо, удачи, пока.